одно если мы будем едины э, если мы будем вместе так, э, люди пытались провести митинг под таким благовидным названием за мир против ато на самом деле их задачей было сорвать призы сорвать э, пополнение армии сорвать ротацию и был был пойман там человек который э, платил деньги тем, кто участвовал. Я сам на этом митинге видел женщин, которые участвовали в тех сепаратистских митингах, которые проводили весной Тимченко и вот остальные там товарищи. Да? Но город начинают раскачивать. Это очень страшно. К нам заехало очень много людей с Востока. И сегодня у нас снова тревожное сообщение. Я сейчас передам микрофон Василию Душному. Он расскажет о том, что будет завтра происходить. Слава Украине! Добрый день, уважаемая Запорожская громада. Я рад вас видеть. Но, к сожалению, у нас, вы знаете, то, что уже Михаил Торопов рассказал, действительно поступают тревожные звоночки на нашу казацкую вольницу, на нашу запорожскую землю. Действительно, то, что происходило, и возле городского военкомата это уже тревожный сигнал. Потому что, если вы помните, в каждом своем выступлении я говорю, что враг не дремлет, гидра поднимает голову, контрреволюция, которая засела здесь, в провластных кабинетах, в провластных креслах, они координируют это движение. И, к сожалению, на завтра опять мы получили тревожный сигнал. Завтра под эгидой вроде бы как Совета ветеранов, Планируется собрать такой же э, сепаратистский митинг, который был возле военкомата. Завтра э, в 8 часов утра возле ДК ЗТЗ собираются якобы ветераны, тоже с такими же лозунгами пророссийскими, просепаратистскими. Кроме этого всего, как вы знаете, что завод ЗТЗ принадлежит э, пророссийским олигархам. И есть опасность того, что на этот митинг будут и э, выгонят и рабочих ЗТЗ. Поэтому я призываю сегодня всех обзвонить своих родных и близких, предупредить всех, тех, которых мы уважаем и ценим, дедушек и бабушек, которые действительно прожили нелегкую жизнь. Сказать им, пусть не продают свою душу за 100 гривен дьяволу. Пусть они не ведутся на то, чтобы за 100 гривен их использовали те пророссийские силы, которые будут играть завтра на картинку пророссийского телевидения. Я больше чем уверен, что все это организовывается и планируется с Кремля. Все непосредственные указивки, все непосредственные Планы составляются в Кремле. И здесь те люди, которые представляют пророссийских олигархов, те люди, которые здесь делают все для того, чтобы расшатать ситуации на нашей запорожской земле, они внедряют эти планы пророссийских. И тех российских клоунов, которые пишут эти планы в Кремле, они здесь внедряют это в жизнь. Поэтому я вас еще раз хочу призвать к тому, что мы... Всем скажем, мы не допустим до на нашей Запорожской родной казацкой вольницы то, что мы здесь пророссийская гидра. И те люди, которые хотят все сделать для того, чтобы на нашей земле прол пролилась кровь, мы им этого не дадим сделать. Мы этого не допустим. Поэтому что мы гордые украинские запорожские казаки. Потому что мы запорожский край за единую. Соборную, вільну и независимую Украину. Слава Украине! Слава, Слава! Слава Украине! Слава! И, к сожалению, приходится констатировать тот факт, что власть по-прежнему поддерживает сепаратистов, потому что во власти никто не поменялся. На этой неделе тоже были такие события, как в Верховной Раде была сессия, и во вторник должны были принять закон о люстрации. От Народной Рады туда выезжала группа поддержки, которая участвовала в пикете Верховной Рады. Во вторник не приняли закон, перенесли на четверг. В четверг, как вы знаете, в первом чтении был принят закон о, об очищении власти, он называется. Неизвестно, примут или его не примут, но сам закон в чем-то хорош, но плох в том, что там вообще не упоминаются депутаты местных советов. Понимаете, то есть... Киеве, да, там верхушку, может быть, люстрации коснется, но они хотят, чтобы здесь внизу ничего не коснулось. И я сейчас передам микрофон э, члену Народной Рады, который постоянно координирует нашу деятельность э, с комитетом иллюстрационным Егора Соболева. И он расскажет вам о этом процессе принятия закона, и почему там так тормозят, и почему мы обязательно должны постоянно поддерживать. И эти требования народа о том, чтобы власть очистилась от тех, кто против Украины.